захваты, которые в борьбе очень эффективны. И с этих захватов гораздо легче бросать человека. Но для драки их делать не нужно. Например, в борьбе считается, что чем крепче вас захват, тем то лучше. Вот если я руку вот так вот накручу, а он меня дубай, то у меня ждет дубась, то мне очень много времени уйдет на то, чтобы развернуть ее обратно и защищаться. Я просто не успею. Так и здесь. Вот захват, который очень часто используется в спортивной борьбе. Дзюдо, самбо. То есть стандартный захват для борьбы. Очень часто. Он совершенно не мешает мне ударить его. Совершенно не мешает мне оттуда нанести удар. Такой, вот такой. А вот этот захват сверху, когда рука сверху, он для борьбы не такой удобный. Но зато ударить мне эту руку в голову достаточно проблематично. Я постоянно ее контролирую. Поэтому вам лучше не так брать, хотя так удобнее, получить удар, а брать сверху. Вот в этом случае не можете. И если даже он сейчас шагнет назад и восстановит равновесие, я могу вывести руку и делать технику. То есть я сам полностью контролирую ситуацию. Работаем.